Олень и сова из игры 99 ночей в лесу на самом деле дети? Подпишись, если любишь маму, ну и лайк поставь за папу, не позорься, будь сигмой. Ходят теории, что олень это 5-й ребенок, а сова 6-й ребенок. Но правда ли это? Возможно, ведь ученые-культисты превратили 2 беззащитных детей в оленя и сову. И теперь они защищают своих друзей, чтобы с ними не случилось ничего подобного. Как считаете вы? Напишите в комментариях, будет очень интересно почитать. Дешевые робуксы на RBXL.